Здравствуйте, дорогие друзья и гости моего канала. Меня зовут Татьяна, и вы на моем канале, который называется «Вязание не только». Я очень рада вновь встрече с вами. И сегодня я хочу вам рассказать и показать о том, чем я занималась вот эти несколько дней. Ну, во-первых, я познакомилась с замечательным мастер-классом Светланы Фетисовой и не могу с тех пор остановиться. Этот мастер-класс о том, как нужно вязать перчатки. И если раньше я вязала перчатки не так часто, но в моей жизни случалось, что я вязала перчатки. И когда-нибудь я вам покажу перчатки прошлого года. И вроде бы все по описанию, ну, по старым книжкам вязала, но все равно это не то, что нынче. И те перчатки я вам обязательно покажу. Прошлогодние, но не сегодня, не в этом видео. Их у меня здесь с собой нет, но обязательно я схожу, их заберу и, как обещала, так и сделаю. Ну, это видео в основном будет посвящено перчаткам. Из чего я их вязала, как я их вязала. Также в этом видео я вам расскажу и покажу, как пользоваться счетчиками рядов, такими с висюлечками. Вот с такими висюлечками. Они бывают разные, они бывают разных цветов. По-разному они сформированы, но у всех один принцип работы. У всех есть вот такая подвесочка с карабинчиком. Она может быть разная и выглядеть по-разному, но суть этих карабинчиков один и тот же. Эти счетчики могут быть длиннее, короче, ну и другого какого-нибудь цвета, черные, желтые, а также могут иметь при себе оформлены бусинками. Ну, обязательно у них есть вот такие подвески с номерками, ну, с циферками, да. И я вам сегодня расскажу и покажу, постараюсь объяснить, как это дело работает. Потому что я уже объясняла и показывала, но я понимаю, что люди подписываются, все больше и больше людей смотрят канал и задают одни и те же вопросы. И чтобы не повторяться, я просто предыдущее видео вставила маленький блок сюда, в это видео. Ну и также, конечно же, я вам покажу, какие замечательные перчаточки получаются. Пока я связала 2 пары, и меня это очень радует. И у меня за спиной вот те моточки, о которых я вам расскажу подробнее далее. И расскажу и покажу. А также вы узнаете, как у меня продвигаются дела с моей шалью. Она у меня в приоритете. И почему, вы тоже узнаете. И давайте приступим к просмотру всего того, что я вам расскажу и покажу. И встретимся лицом в кадре уже в конце видео. Дорогие друзья, здравствуйте! И я хотела вам показать вот такую одну вещь и рассказать о ней. Меня очень часто спрашивают о счетчиках рядов. Ну, не автоматических, которые вот на кнопочке, да, которые вот есть у всех, а именно спрашивают о других счетчиках, о каких я сейчас вам их покажу. Вот моя заветная коробочка. Сейчас я уберу свои маркерочки, которые я приготовила. Просто я вязала и подумала, что нужно снять все-таки еще раз, потому что я уже снимала неоднократно. Это моя коробочка, где у меня хранятся мои счетчики рядов, а также маркеры. У меня их достаточно много. Я люблю маркеры. Можно сказать, что я их коллекционирую потихоньку, потому что, ну, они, в принципе, не дешевые. И сейчас вот вы увидели коробочку. Сейчас я ее уберу и вытащу счетчики. Вот, это не все, у меня еще есть. Вот они бывают вот такие разные. Бывают длинные, видите, бывают покороче. Вот такие разные, красивые, кому что нравится. В любых расцветках они бывают. Но у каждого счетчика в обязательном порядке есть вот такая подвесочка с карабинчиком. Для чего она служит? Она служит для того, чтобы отсчитывать десятки.
И как я ими пользуюсь, ну, сейчас я вам это покажу. Вот я вязала вот такую перчатку. Замечательная перчатка. Это не мой мастер-класс, это платный мастер-класс. Мастер-класс Светланы Фетисовой. Получается очень хорошая перчатка. Прекраснейший расчет. Вот, посмотрите, никаких дырочек нигде не получается. Ну, чтобы связать вот такую перчатку, мне необходимы были счетчики рядов. Для чего? Чтобы подсчитывать вот эти вот промежутки, раппорт, как мы с вами говорим, да. Ну и когда мы доходим для того момента, чтобы связать клин для большого пальца, и нужно и здесь отсчитывать. И таким образом получается, что один счетчик рядов не справляется, потому что можно будет сбиться. И я пользуюсь двумя счетчиками. И сейчас я вам покажу. Сейчас перчаточку отложу. Вот смотрите, вторая у меня вот на таком этапе. И вы видите, я подключила здесь второй счетчик именно с третьего раппорта. Вот эти все два раппорта, вот до сих пор, вот до этого перехлеста, я 3 раппорта отвязала с одним счетчиком рядов. И когда приступила к вывязыванию 4-го раппорта, я подключила второй счетчик. И вот с этой стороны он у меня, видите, счетчик рядов. И сейчас мы посмотрим, на каком я ряду. Вот видите, здесь единичка, да? Здесь единичка. И на единичке у меня вот эта вот подвесочка. Сейчас я вот разверну, чтобы вам было видно. Давайте разберемся с этим моментом. Вот, смотрите, вот. Здесь единичка, и я вот сюда подсоединила карабинчик. И я знаю, что это у меня десятки пошли. И здесь у меня спица подключена. И здесь у меня спица на 8. Вот, значит, это у меня 18 ряд, девочки. Теперь переворачиваю. Здесь у меня второй счетчик, который отсчитывает раппорт для моего узора. И здесь у меня, смотрите, карабинчик стоит на нуле. Вот на нуле. Значит, это у меня идут единицы. И сейчас у меня здесь получается, что 3-й ряд. И вот я сейчас довяжу. Вот смотрите, я провязываю до этого карабинчика. Видите, здесь у меня 3-й ряд и пошел 4-й. Я вот сюда в колечко, оп, а здесь снимаю. И у меня пошел 4-й ряд моего раппорта. А мне надо всего здесь до первого перехлеста отвязать 9 рядов. И мне вот таким образом очень хорошо помогают вот эти счетчики. Друзья мои, надеюсь, я вам понятно объяснила. Буду очень рада, если кому-то это помогло. Девочки, закончила свои перчаточки вот такие. Замечательные перчаточки. Я тоже вяжу. Вот, девочки, одну связала. Занята была этими ушастиками. Из пуха норки вяжу. Вот. Перчатки. Камин мой. Стол. И вот второй. Вывязываю клин для большого пальца. Сейчас вывязываю такой вот узорчик. Надеюсь, завтра закончу. Вот. Сейчас еще немножко повяжу, потом выйду с луночкой и потом буду ложиться отдыхать. Друзья мои, всем доброе утро. Замечательное, хорошее утро. И я закончила перчатки. Посмотрите, какие они красивые получились. Посмотрите, какие они пушистые. Они уже прошли ВТО. А на руку одевать я не буду их, чтобы их не растягивать. Они получились очень красивые.
Дочь хотела их одеть, но я попросила ее оставить. Мне нужно было заснять и показать вам, как они выглядят. Вот такая красота получилась. И, друзья, сейчас я их взвешу. Ходила за своими весами. Ну, обычными, как у всех. Беру перчатки, кладу. И всего получилось 65 грамм, друзья мои. Пух норки в 2 сложения. На руке у дочери они смотрелись очень-очень красиво. Так что можно вязать спокойно. И если сюда, кроме пуха норки, добавить еще какую-то ниточку, то и спицы нужно будет взять чуть потолще. Я вязала на спицах 2,75. Но если добавить еще одну ниточку, можно связать и на троечке. Ну, если кто-то вяжет рыхло, тогда, конечно, спицы поменьше, и чтобы было поплотнее. Ну вот, я очень довольна своей работой. Я очень довольна, что у меня получилось. Получилось очень красиво. Нежнятина самая настоящая. Напоминаю всем, я вяжу перчатки по мастер-классу Светланы Фетисовой. Очень хороший мастер-класс. Рекомендую, девочки. Друзья мои, у меня уже вечереет, и я продолжаю вязать свою шаль золотистую. Вот она у меня уже связана. Достаточно много тут отвязано. Я, конечно, взвешу свою таблеточку. Продолжаю вязать. Таблеточка вот у меня тут стоит в моем проектном мешочке. Вот. Я обожаю свои проектные мешочки. Просто обожаю. Вы знаете, обожаю свои счетчики рядов. И напоминаю, что я вяжу из Дундаги. Сегодня у меня в моем плане, вот у меня, я каждый вечер себе пишу план. И здесь у меня, мне нужно подвести итоги за октябрь месяц. У меня все выписано, только все изделия еще не взвешены. И у меня есть еще 2 полуготовые, почти готовые работы. Это игрушки-зайчики. И я за них примусь завтра. Мне надо собрать детальки зайчиков и связать им одежку. И все это я засниму завтра. И, конечно же, все это дело покажу. И поэтому я свой отчет, свой собственный, сама для себя, ну и вам показать, сколько подведу итоги, сколько я связала изделий в октябре месяце 2022 года. Какие это были изделия, я вам напомню и покажу. Из какой пряжи они были связаны. Вес скажу каждого изделия. Ну и общее количество, конечно, скажу изделий. И подведу итог, сколько по весу ушло в этом месяце у меня изделий. Сколько я израсходовала из расхомячки пряжи. Но я так смотрю на свою расхомячку, и глаз радуется. Убывают ниточки, убывают. И, можно сказать, с большой скоростью. Поэтому все это я, конечно, подготовлю и подведу итог где-то числа 6 ноября. Да. Вот. Чтобы не торопиться, не париться, все это, я думаю, будет интересно. И, конечно же, вам расскажу, с какими проектами я буду входить и какие у меня планы на ноябрь месяц. Ну, а сегодня я себе запланировала сходить на почту. На почту у меня сходили мои помощники, а почта оказалась по техническим причинам закрыта. Значит, я себе сегодня запланировала, что я сегодня буду заниматься практически целый день, почти целый день вышивкой, но этого не случилось. Вот приходили работники здесь у меня тут с кухни и все такое прочее. В общем, не срослось с вышивкой.
Мне нужно было снять видео по пледу. Я тоже не могла прийти к решению, из каких ниток и буду вязать, и поэтому вопрос остался для меня открытый. И единственное, что я с чем согласилась сама с собой, это к тому, что я буду двигать вот эту шаль. Ну, я себе запланировала связать всего 5 рядов этой шали, но я уже ее отвязала предостаточно. Здесь просто очень много петелек. Предостаточно, и планирую еще поработать сегодня с ней. А на завтра я себе запланирую план иной. На завтра я перекину обязательно сборку игрушек. На завтра я перекину в обязательном порядке вышивку. Ну и, конечно, видео. И давайте я вам покажу, какая же красота получается у меня по шали. Я вам уже сказала, что это дундага. Вот такая она красивая получается. Шаль самая простая, с такими ажурными дорожками в разные стороны, в разлет. И я ее, наверное, недели 2 назад одевала на еще одну такую длинную лесочку и разворачивала полностью. Получается очень красиво и здорово. Да, я представляю, как это будет классно, когда она пройдет ВТО легонько и раскроется пряжа еще лучше. И когда я ее зафиксирую, да, вот, растяну ее как положено. И у меня эта работа шали в приоритете, потому что я ее хочу подарить своей старшей дочери. Вот, это что касается дундаги. Так, друзья мои, теперь я вам сейчас еще покажу одно изделие, которое я сегодня закончила, вернее, вчера закончила, и сегодня утром они прошли ВТО. Сейчас я вам их покажу. Так, я сейчас шальку аккуратненько вот в сторонку уберу свой планер и вам покажу такую вот свою работу. Посмотрите, вот такие красивущие, смотрите, вот такие замечательные получились перчаточки. Это пухнорки, друзья мои, это пухнорки в 2 сложения. Прошли ВТО в стиральной машинке. И потом я их еще сушила феном. Посмотрите, какие они пушистенькие. Ну, это просто сказка, просто чудо. Вязала я перчатки по мастер-классу Светланы Фетисовой, платный мастер-класс. И я вам покажу свои первые перчаточки, тоже по ее мастер-классу. Вот такие перчаточки. Это из мохера, только я не помню, какое. Это в остатке оставалось, тоже в 2 сложения. Пухнорки в 2 сложения и 2 сопутствующие катушечки, которые идут к каждому мотку норки. И вот эти серенькие перчатки, у них вес 70 грамм. Вот эти беленькие перчатки из пухонорки 65 грамм. Обалденные получаются перчатки. Вообще шикарнейшие, шикарнейшие. Очень мне они нравятся. И я намерена вязать еще. И я уже приготовила себе пряжу, выбрала пряжу. И сейчас я вам покажу, из какой же пряжи я хочу связать следующую пару перчаток. Я достала свою проектную сумочку свою, вот она, да. Кстати, эта проектная сумочка тоже работа Светланы Фетисовой. И вы здесь видите у меня, смотрите, остатки. Это пухнорки, который у меня остался. Вот эти катушечки, которые идут к этому пуху норки. Дальше вот эта пряжа, из которой я планирую связать. Это детский каприз. Ой, это детский каприз, девочки. И это у меня 50-граммовые ниточки. Вы же все знаете, да?
50% шерсть мериносовая и 50 фибра. 225 метров в метраж. И у меня ее вот столько. Вполне хватит. Даже, по-моему, на 2 пары. Что я хочу сделать, друзья мои? Я хочу связать из вот этой вот пряжи. Одна ниточка у меня будет вот этой пряжи. И 2 ниточки пуха норки. Посмотрю, как будет. Если будет толстовато, значит я или, возможно, вот так оставлю в 2 сложения. То есть одна вот эта и одна вот ниточка компаньон. Компаньоном будет в данном случае ниточка пуха норки. Ну и, конечно же, вот эта катушечка. Наверное, так и оставлю. Наверное, в 2 нитки пуха норки и вот эта основная детский каприз, наверное, будет толстовато. А вот так получается, в общем, как бы в 3 сложения, да, то должно быть хорошо. И если я предыдущие перчатки вязала спицами 2,75 от Knit-Pro, то в данном случае я взяла, ну, вот эти китайские спицы, посмотрим. Но мне кажется, они как-то толстоватые. Я их померила, мне показалось, что это 3. Надо их перемерить. Еще взять. У меня несколько вариантов вот таких линеечек есть. И сейчас посмотрим, что нам тут покажет. Где у меня 3? Не-не-не-не-не-не-не. 3,75, почти 4. Нет, мне это не подходит. И я возьму, у меня есть Knit-Pro разъемные 3. Я возьму их, девочки. Эти откладываем. И у меня от Knit-Pro я приготовила вот такие спицы. Вот. И это у меня 3. Я их приготовила для того, чтобы вывязывать пальчики. Мне удобнее вывязывать пальчики на чулочных спицах. Я приготовила 3. И такие же от этого же производителя, от Knit-Pro, я возьму налезки, спицы и буду вязать тело перчатки. Ну, а пальчики буду вывязывать вот этими. Так что следующие мои перчатки будут вот такого цвета. И, конечно же, я, наверное, буду извязывать полностью этот цвет. Вот у меня еще тут остался пух норки. И я планирую вывязать вот эти вот все моточки, именно в перчатки. Они всем очень нравятся, эти перчатки, и я буду вязать. Это раз. Ну и еще у меня в планах есть одна задумка, о которой я скажу вам чуть позже. И сейчас я поставлю на паузу, сложу все, чтобы не мешало, и мы с вами вновь встретимся. Друзья мои, вот я вам все на сегодня все рассказала, все показала. И завтра будет следующий день, который я уже распланировала практически и знаю, чем мне заняться. Все это буду я снимать. И завтра планирую выпустить еще видео. И не одно. И хочу вам рассказать и показать еще вот такую штуку. Сейчас, мои дорогие, доставать я не буду. Вот так у меня в пакете. Пошуршу немножко, больше не буду. Постараюсь не двигать, чтобы не шуршать. Итак, вот это все пестренькое, красивенькое, желто-зелененькое и красненькое. Это все носочный состав. Это наша любимая, многими обожаемая супервош. Когда-то она была белого цвета, и я ее сама красила. Кто со мной давно, тот видел, как я это делала. На моем канале есть видео, несколько способов окрашивания этой пряжи. Я этим занималась летом.
И красила я не профессиональными красками, а пищевыми красками. И все это я рассказываю, показываю в тех видео, которые есть на моем канале. Под этим видео я вставлю плейлист, где я снимала и рассказывала, как я окрашивала эту пряжу. Так вот. Здесь вы еще видите пух норки. У меня белого цвета предостаточно пуха норки. Это все вот остаточки от разных проектов. Видите, это не просто так я вам показываю. Ну и хочу я связать, конечно, не из всех ниток, но планирую я вязать перчатки из этого состава. Вот те самые перчатки, о которых я вам рассказывала ранее. А с этими перчатками и с этими ниточками я буду входить в новый проект. Он будет 7 числа, и более подробно я расскажу вам именно 7 числа, когда буду вступать в проект. Лишь только скажу, что этот проект называется «Уникальное вязание». Больше пока ничего об этом разговора никакого вести не буду. Пускай это останется интрига до 7 числа. 7 я вам все подробно расскажу. Вот. И хочу сказать, что именно для этого проекта я еще приобрету 2 пасмы у одного блогера, который окрашивает пряжу, в общем, профессионально и красиво. 2 пасмы я хочу приобрести, и у меня на те пасмы, как я думаю, уже есть задумки. Ну, а из своей пряжи, которую я сама красила, я буду вязать перчатки и еще кое-что. Вы далее все будете это узнавать. Ну, а на сегодня я с вами попрощаюсь, друзья мои. Желаю вам мирного неба над головой, здоровья, здоровья и еще раз здоровья. И да, давайте я вам еще скажу про этот камин, что у меня на заднем плане, за моей спиной. Мне не раз задавали про камин вопрос. Вы знаете, конечно, камины есть разные. Есть специализированные камины в виде нагревательных приборов, да, которые также издают звук, потрескивание поленьев и так далее, и так далее. Но у них есть разные функции. Все зависит от того, насколько, ну, какой он дорогой камин, большой, маленький, средний, и сколько в него заложено различных функций. Мой камин – это имитация камина. На самом деле, друзья мои, это обыкновенный планшет. Это просто обыкновенный планшет. Ну, как вы понимаете, раз это планшет, это не нагревательный прибор никакой, это просто обычный планшет, и я его решила использовать вот в таком виде. Мне нравится, приятно мне сидеть и вязать, передо мной костер. Костер я могу выбирать разный, и найти, где он во дворе где-то, или на берегу озера, или прям камин-камин. Ну вот здесь у меня камин-камин. Могу найти такой объект в планшете, что это будет не просто вот так выглядит камин, а просто чуть поодаль, и чтобы был видно сам камин, и там этот костер будет гореть. В общем, можно найти все, что угодно. И я решила использовать это так. А вот, наверное, я развеяла немножко миф, и, может быть, вы тоже захотите точно так же. Ну, мне камин в доме совершенно ни к чему, он мне не нужен, да и у меня и места нет для такого камина. Я знаю, что есть совершенно замечательные, прекрасные плазмы, дорогостоящие, не очень, у которых различные функции. Ну, это камин, это настоящий камин, в том плане камин. Это плазма, но она греет, можно там и нагрев выставлять, чтобы она грела. Мне такие функции не нужны. А вот это замечательное потрескивание и вот этот огонь, который вот находится в моем планшете, мне очень нравится. Расслабляет, вдохновляет, да и вообще создает какой-то уют. Я с удовольствием целый день могу смотреть, как горит огонь. И вообще есть некоторые вещи, на которых можно смотреть
часами. Это северное сияние, если я его вижу, и это незабываемое зрелище. Это звездное небо, которое завораживает. И с самого детства на него можно смотреть часами, на это звездное небо, и где-то там увидишь, что что-то пролетает, спутник, или полетела звезда. Ну, в общем, это здорово. Или, как я помню из самого своего детства, а потом уже и в взрослом, и в зрелом возрасте, как мы сидим во дворе у еще живых родителей, Царство Небесное, папе и маме, и жарим картошку, не жарим, а печем, девчонки, печем, запекаем картошку, блин, и сидим потом кушаем, вот это вот все, вот это сажа. Ну, это такие воспоминания оттуда из детства. Я так переключилась, может быть, это сумбурно, но мне хочется все-таки это сказать. Потом, что мне нравится? Я безумно люблю лошадей, я могу часами наблюдать за лошадьми. Особенно, когда вот я жила когда в Ташкенте, и там был ипподром, и я просто приходила туда, чтобы смотреть, как вот наездники выезжают на этих лошадях, на своих, как они их объезжают на этих тачках, на этих тележках, вот, которые участвуют в гонках, в забегах. Это очень интересно. А потом прекрасно люблю, когда лошади не в загоне, не в стойле, а вот так, где они стоят по одному, а именно в общем загоне, где трава, и когда лошади между собой вот это вот бегают, это, это просто, это сказка. Очень люблю наблюдать за дельфинами, люблю вот эти все передачи про интересных таких обитателей морских. Люблю дождь, люблю очень дождь, а также люблю запах прибитой пыли, я его так называю. Я не знаю, как его правильно назвать. Есть запахи, которые люди любят и которые люди не любят. Есть запахи, которые ассоциируются с чем-то, с каким-то прекрасным, хорошим, добрым воспоминанием. Так у каждого человека, наверное, что-то такое есть, что он любит. Ну, а смотреть на огонь, смотреть на воду, смотреть на звезды можно, наверное, часами, друзья мои. Ну, и на этой ноте я с вами прощаюсь. Желаю вам еще раз здоровья и до встречи завтра. Пока-пока.